Невеличка і тендітна у житті на сцені Ала Кульбаба просто вихор бурхливої енергії, яка захоплює і оркестранців, і глядачів у залі. Колись у середині 80-х років вона вперше переступила поріг Криворізького обласного музичного училища, і відтоді почався її довгий і насичений шлях у світі музики. Прийшла до мене така, у вона і зараз не очень большая малюсенька. веснушечка, с двумя косичками. Она на втором курсе вообще на урок пришла в школьной форме. В фартушке, как раньше, Юрия она говорит, и так соскучилась. Непосредственный ребенок. Э, после, в принципе, вечерней школы музыкальной, э, которая бросалась во все стороны. Она увлекалась гимнастикой, она увлекалась театром, она увлекалась теннисом настольным. Чем только не увлекалась. Я очень боялась, что она не сумеет сосредоточиться на своей специальности. Ну, я таких трудолюбивих от за всю свою длінну жизнь і за більшого каліченства випускників, катрум я редко зустрічала. Згодом вона закінчила Київську консерваторію, і сьогодні Алла Кульбаба це світньо відома диригентка, яку із задоволенням запрошують на гастролі у різні країни світу і однаково захоплено приймають як у Європі, так і в далекій Японії та Канаді. Проте основне місце її роботи національна опера України, не забуває про цьому Алла Анатоліївна і про рідне місто. Ви знаєте, я сама приїжджаю, тут не кислорода такого что вот ну там уже все привычно как бы размерено все конечно тоже есть что-то интересное не без этого события естественно но здесь это совсем другая ситуация во первых это учебный оркестр и тут в роли э дирижера симфонического оркестра я тут естественно не была э когда была уч училась только-только хором руководила только на госэкзамене и в общем-то на каких-то концертах вот а сейчас это совсем другая в общем-то ипостась вот и мне очень интересно общаться со студентами главное что я вижу что им это нужно, им это тоже дает какую-то новую информацию, а главное этот стимул к тому, чтобы учиться, учиться дальше и, в общем-то, овладевать профессией больше и больше. Поэтому, мне кажется, такой опыт и для них, и для меня очень полезен. всего разу Алла Кульбаба приехала до Криворізького областного музычного училища на двуденный мастер класс который выкликал наибольший интерес интереса боку и студентов, и выкладачів. Исполнение симфонической музыки, она сейчас очень актуальна. Несмотря на то, что мы, может быть, меньше слышим средства массовой информации, но на самом деле это невероятно полезно, нужно и для музыканта начинающего. Это большое дело, когда со студенческим симфоническим оркестром выходит э, работать э, дирижер такого плана, и студенческий оркестр э, меняется на глазах буквально за 45 минут и звучит, несмотря на погрешности, настоящая музыка в том варианте, в той, э, в той интерпретации, которую когда-то задумал композитор. Это очень большого стоит. Что в нашем городе нет профессионального симфонического оркестра. И эти функции и камерного. И эти функции выполняет студенческий оркестр. Оркестры симфонические и камерные Криворожского областного музыкального училища. Ну и для того, чтобы мы все-таки стремились к более серьезным профессиональным высотам, мы время от времени приглашаем профессиональных дирижеров, для того, чтобы они преподали урок нашим ребятам. Ну и нам, педагогам, которые тоже должны поучиться у больших профессионалов. І, хоча майстер-клас Алла Кульбаба давала для студентів, вимоги та ставлення було як до вже дорослих професійних музикантів, але саме це і сподобалося учасникам майстер-класу. Лічно для мене це колосальний опит, як для оркестранта будущого, як для Вообще человека, который будет в будущем играть в оркестре, это очень интересная работа. Мы устали очень сильно. Но знаете, по времени мы работали, вот как обычно работают в настоящих оперных оркестрах. Вот, в оперном театре, в оперном оркестре. И она заставляла работать как настоящих профессиональных музыкантов. Несмотря на то, что мы учебный оркестр, она нам не делала на эту скидку. И мне это очень понравилось. Она с нами разговаривала как с состоявшимися музыкантами, хотя мы только учимся. При цьому сама Алла Анатоліївна не виглядала ані стомленою, ані знесиленою. Вочевидь, вона справді любит свою профессию, яка її надихає та надає сил. На сцене Это какой-то это какой-то какой катарсис, это какое-то перевоплощение вот, вот в, минуты творчества, даже вот, ну, может быть, не всегда репетиции, в минуты исполнительские, это, ну не знаю, это сродник какому-то экстазу, это правда. И... Такое впечатление, что, ну, не знаю, ты как-то Париж, Париж, ну, ты же не стоишь на земле, а именно Париж. И это придает тебе... И главное, что вот когда ты сам это испытываешь, это ощущение, то обязательно это идет в публике, и она этим обогащается.